предложения по прошлому разу есть? Ну, мне было пожадано, каб сёння мы пасумавалі про ўсе курсы і выйшлі к асноўнай думкі, якую вы укладвалі в гэты курс. Ну, я так и думал, да. Ну что, тогда давайте спробовать, да? Мы рухались от философских пытаний, от обмеркования того, что есть мысление, до индивидуальности. Ну и только наприконцы лекций трохи докрануюсь до этой самой индивидуальности. Вот давайте так, давайте спросим себя о том, какое место, какая роль, какая функция философии в отношении к индивидуальности. И это первый вопрос. И второй вопрос, а если индивидуальность есть продукт некоторых усилий, некоторой работы над собой, то зачем в принципе эту работу вести? И, может быть, можно без нее обойтись, соответственно, как бы обойтись и без индивидуальности. И отвечая на эти два вопроса, мы попробуем подытожить, подсуммовать то, что на этот раз в коротком курсе мы обсуждаем. Есть какие-нибудь предложения по ответам на эти два вопроса? Мені здається, що з допомогою філософії можна неяк самовизначатися і ввогуле вирішити свій підход. Ну, тим більше ми живемо зараз в такий час, де навіть у ансамблі соціальних відносин існує достатково шмат варіантів, які ми можемо вибрати. Коли, наприклад, у середньовіччі я народився селянином, у мене принципово таких варіантів було там вельми мало. А тепер у меня их там 20. Ты осторожнее там. Без лектора оставишь. Ну, это с нюансами. Подлічваць сейчас будем, ці ёсць 20, ці не. Прошу прощения. Это никак не связано с вопросом. Ужас какой-то. Ну, давайте посмотрим. Значит, а какие были варианты в средние века у христианина? Ну, наприклад, притягувати бути селянином, там, спробувати стати свободним, там, отправиться, наприклад, в город, чи там бути землеробцем, чи стати там ремесленником, і расти там до інших. Ну,
Ну, аренду переход к другому хозяину рассматривать не будем и оставаться в том же статусе тоже не будем. Да? А переход, переезд или смена места жительства, переход в город, это что для него означает? Ну, абсолютно інший статус, то есть он становится свободным. Что это такое, Коли він становиться був свободным? селянином, він належав до них, ну, він був, можна сказати, знайомості некого феодала. А коли він переїжджає в город, то він вже дозволяється Ну вот что это значит быть свободным? Ну, значить, він може там, вибирати свою некую діяльність у городі. Вот у меня был случай, это примерно здесь же, на этих помещениях начиналась прошлогодняя школа урбанистики, и я там читал первую лекцию. Эта лекция касалась понятия города, ну и среди прочего я делал тезис такое заявление, что город – это машина по продуцированию или по получению свободы. Это вызвало некоторые несогласия, раздражение, даже у некоторых участников этого курса по урбанистике. Но тем не менее я тоже придерживаюсь именно этого взгляда. Город – это то, что делает людей свободными. Тогда, в средние века, у заангажированных, затиснутых, зажатых в социальных, ограниченных социальных рамках людей была такая возможность. Она была чуть ли не единственная. Ну, скажем, как в качестве второй возможности я бы рассматривал уход в монастырь или университет. Но это тоже разбойником. Ну, разбойником. Ну, деклассированный момент, да. Но в университет это тоже в город, да, то есть фактически город или монастырь. Вот. И человек мог выбирать, у него был ясный выбор. Это было тяжело, потому что, скажем, город, который делал людей свободными, не автоматически, а нужно было крепостному крестьянину, скажем, умудриться прожить в городе год, ну, в соответствии там, с Магдебургским или с каким-то там еще иным правом. Да? И только после года он становился свободным. Но если его в течение года ловили, то, соответственно, он возвращался в свое крепостное состояние. У него был ясный путь для становления свободы. А сейчас? Ну, значит, все складаемо. Ну а что сейчас сложнее? Сейчас город просто перестал быть такой машиной по производству свободы. Приехать в город и что? Ты становишься обычным горожанином, засунутым в модельную, ну или какую-нибудь еще иную многоэтажку, квартиру. У тебя прописанная траектория перемещения по этому городу. Всем известно, чего от тебя ожидать, что ты можешь, чего ты не можешь. В этом смысле город уже не дает человеку направление становления свободным. А что дает? Ну, Лен притягивает до вас некие машинности. Ну, все ж таки, переехавший в Минск, ну, отчиняется огромный горизонт. Скажите, а сколько в Минске свободных людей? Вы свободный человек? Ну, тут кто больше свободный? То есть, не цель. Не цель. Ну, я больше свободный, чем человек взрослый. Ну, все что-то. Але, ну, тут все значно больше змазано, потому что человек з вёски не хутка може приїхати у город и потом увогуле там отправиться в іншую країну. Ну, сегодня это доступно практически любому человеку. Нет.
В деревне ты живешь, в городе, и что? И это вот возможность отправиться в другую страну, она делает человека свободным. Ну, мені здається, тут узровні свободності. Ну, конечно, и в средние века свобода была одна, сегодня свобода это что-то другое. Вот я и спрашиваю тогда, вот кто из присутствующих может утверждать про себя, что он свободный человек? Что-то все молчат. А вообще, ладно, знаете вы в принципе свободных людей? Ну, смотря что понимать под свободно. Те, кто не в тюрьме. Так что хотите, понимаете, просто знаете свободных людей? Ну, начинайте сейчас, уточните понятия, Ну, термины. свои не свободы. Деклассированная личность. Свобода больше. Бомж. Да. Ну, вот некоторые люди, которые могут вырваться из состояния бомжей, клошаров и так далее, не делают этого, потому что говорят, что они в этом состоянии свободны. Гораздо больше свободны, чем семейные люди, да, заключившие там целую кучу контрактов на работу, на ипотеку, на социальное страхование, там, ну и так далее, и так далее. И что дает свобода клошарам и бомжам? Они пользуются вообще той свободой? Скорее какое-то избегание жизни. Так же, как, например, идти в монастырь. Может казаться, что ты свободен от потребительского общества, чего угодно. На самом деле... Ну вот смотрите, давайте соотнесем это, скажем, с тем, что на сегодняшний день у человека вроде бы открывается куча путей всяких, да, чем он может заняться, где он может жить, кем он может стать. В прошлом в традиционных обществах такого не было. И в то же время, когда мы ставим вопрос о свободе, то выясняется, не так-то просто на этот вопрос ответить про себя и про других. Ладно, тогда еще уточним вопрос. А много ли вы знаете людей, которые стремятся к свободе, предпринимают какие-то усилия, чтобы стать свободными, не как бомжи, да? Обретя свободу, платя за это возможности. Они отказываются от большинства возможностей, которые есть у современного человека, обретая как бы свободу. Свобода, ну, как бы ее не понимать, да, но свобода предполагает, что я могу делать то, что хочу. Да? То, что я захотел. Но хотеть и не иметь возможности сделать, это еще большая несвобода, чем какая-то другая форма. Да. Тогда много ли людей борется за свою свободу и добивается свободы? Что люди делают для обретения свободы? Едукація і матеріальне забезпечення. В принципі, зараз, коли ти матеріально забезпечений, неважно, яка це едукація, ти можеш бути формально свободним, но не все имкнутся до этого. В принципе, потому что свобода — это больше духовное понятие. Можно не в тюрьме быть свободным, а лишь ты ці внешні сили тримають у неволі, а лишь в основному зараз, да, от коли поняття під свободою, отсутність межі, некий космополитанизм в голове. Ну, в андроиде хочешь, ходи куда хочешь и роби, что хочешь. Коли это свобода, ну окей. Ну, для кожного человека свобода розна, и это понятие особистое для кожного человека. Нема огульного понятия такого свободы. Оно в Конституции одна, ну, в юриспруденції одна, у звичайному битті інша,
там, і так далі. Тому є люди, які імкнуться к свободі, їх хапає, політичній свободі, матеріальній свободі і так далі. Леш? Ну, подождите, а вот те слова, которые вы произносите, Да. они вообще что-то значат? Или это штамп? Это Это больше штамп. понятия, это штамп. Ну, вы понятие. Вот смотрите, вот сейчас была сказана фраза: можно и в тюрьме быть свободным. Вы первый раз слышите эту фразу? Нет. А что она значит? Она кажет, духовные рамки Ни свободы. хрена она не значит. Это вранье. Ну, скажите, это в тюрьме заключенный. Ну да, мы бы они не свободные, а лишь... Спросите в тюрьме у человека, он готов променять свою свободу в камере на свободу за пределами колючей проволоки? Что они вам скажут? Ну, да. Ну. Поэтому, понимаете, как бы человек, который оказался... Знаете, вот есть такой анекдот про энурез. Приходит человек с энурезом к психиатру, да, и жалуется на свою проблему. Тут говорит: ну давайте попробуем вылечить вас. Ну и там проводит с ним сеансы психотерапии, дает ему какие-то лекарства. Полечил, потом говорит: ну вот через месяц придете, ну, выясним как что. Через месяц чувак не появляется, но встречает потом этого доктора и говорит: ой, доктор, спасибо, вы мне так помогли, Ой, а вы что, перестали писать в постель? Нет, говорит. Ну теперь меня это совершенно не волнует. Вот и все лечение, Ну, да? просто это правда, это так и есть. Но Вы в коли разобраться, в тюрьме сидели? ну так, Точно? ну день это не лежит сидеть на Ну, суде. день, да, Это когда ты но знаешь, это что- все равно страта свободы. ну, на какое-то время можно потерпеть, да? А если вы попадаете туда на несколько лет, вы понимаете, что несколько лет будут вырваны в вашей жизни, да? Или в армию то же самое. Вот представьте себе себя в качестве позиции человека, который потерял некий набор возможностей. Свободу перемещения, там, свободу поведения, Ну. свободу устанавливать самому себе режим жизни, режим дня, да, когда хочу встаю, когда хочу иду спать там, и так далее. Да? Как бы много всяких ограничений. И вот и как он должен к этому ко всему относиться? И люди придумывают для себя разного рода рационализации и оправдания. И вот, вот этот вот штамп, что можно и в тюрьме быть свободным, это одна из форм рационализации человека, потерявшего свободу, чтобы не потерять вообще рассудок, чтобы не сойти с ума от этого. Да? Это утешение. Здається, є просто нюанс, ну, наприклад, коли я революціонер, і я свідомо йду там на ніяку висвітку, на барикади, ну і в виніку там не то, що в тюрму трапляю, на шахот. Але, ну, це ж ситуація, яка возникла якраз після того, як я прийняв ніяке вольове рішення. Ну, мені здається, ну, плані свободи. Мені здається, з революціонерами на вові, ті, хто змагається проти системи, складання справи. Ну, с революционерами, а вот с нами. Почему, с чем связано затруднение в ответе на вопрос, свободны ли вы люди, знаете ли вы свободных людей? Потому что жизненное пространство заключает в себя других людей, и для того, чтобы находиться в жизненном пространстве, нужно взаимодействовать с другими людьми. А взаимодействие, оно определяет некое рода ограничения, потому что, допустим, мои потребности или желания могут никак не вязаться с потребностями и желаниями другого человека. Ну и что? Ну, соответственно, в этой коммуникации другой человек может каким-то образом накладывать некие ограничения на мое поведение. Ну, может. Ну, соответственно, то есть... Но это ведь вы добровольно делаете.
Ну, с одной стороны... Одно дело милиционер накладывает на вас ограничения, а другое дело вы относитесь к ближнему своему в соответствии с категорическим императивом. Да? Не желаете ближнему того, чего не желаете себе. В этом смысле не делаете ему ничего плохого, ограничивая тем самым себя сам. Ну, Это ваше решение. ну, такой вариант тоже есть. Ну, как показывает, не знаю, там, мой жизненный опыт, если не опираться на взаимодействие с другими людьми, может попасть в некое такое состояние одиночества, то есть, когда с тобой никто не будет взаимодействовать. Можно. Вы что, вы хотели, чтобы свобода была абсолютно бесплатной? Надо за все платить. И в этом смысле каждый свободный человек, чем он свободнее, тем он более одинок. Ну и общество устроено таким образом, что если говорить о какой-то деятельности в обществе, то мне кажется, что необходима обязательно коммуникация с другими людьми. Да, ну и что? Ну, В соответственно, свободе как это? ну, соответственно, может повторить то, что я перед этим говорил, о том, что взаимодействие с другими людьми накладывает определенные... Подождите, вы человек свободный? Я? Да. Ну, у меня есть масса ограничений, которые я То есть накладываю. не свободный. Ну, я думаю, что в понятии отсутствия ограничений не свободно. Может быть, свобода не нужна когда никому? Ну, То есть Ну, есть- некая ступень свободи. Ну, вона хороша як ідеал, наприклад. Інтернет з'явився як імкнення до свободи вираження думок. Утопічно, але ось як на керунок шляху, мені здається, видатно. Правда думок? Ну, в ідеалі ж так було, задумав. Ну, вот смотрите, значит, я задал два вопроса. Да? Мы сейчас пока вертимся вокруг второго вопроса. А первый, какое отношение к этому ко всему имеет философия? Вот понимаете, я провожу в соцсетях сейчас достаточно много времени. Я вообще активный интернет-юзер уже лет 17-18. Где-то с последних лет 20 века, как влез в интернет, так я там постоянно пребываю. И с развитием техники это все облегчается. Теперь я в интернете сижу, например, когда еду в троллейбусе. Раньше мне надо было прийти на работу, включить модем, выйти в сеть, как это вот, скажем, в 99-2000 году. Я мог позволить себе, там, не знаю, минут 15 в день, при этом, может, не каждый день, выходить в интернет. А сейчас он постоянно со мной. Сейчас что-то гудит там, кто-то что-то там пишет, я не успеваю на все отвечать. И поэтому я хорошо как бы знаю, ну, не техническую сторону, да, а такую смысловую, содержательную сторону того, что происходит в интернете. И если в 2000 году в интернете можно было еще встретить человека незнакомого, с которым можно всерьез что-то обсудить. Я еще даже на форумах Тутбая, которые были первые форумы, не после там апгрейда, вот, первое это сам, еще пытался вести большие дискуссии. Там было несколько таких сложных больших дискуссий. Я даже пытался изобрести какую-то возможность проводить онлайн-игры. А потом, чем дальше я сижу в интернете, тем больше я понимаю, что это невозможно. Потому что в интернете почти нет мысли.
Сейчас, если вы влезете, 99% информации в интернете это немыслимо. Более того, как только вы попробуете подойти к ним, как к мыслям, к идеям, там вообще все рассыпается. Люди говорят штампами. Штампами, не задумываясь о том, что значат те или иные штампы. Мы думаем, что мы думаем самостоятельно. На самом деле 99,9 или там 99% содержания нашего сознания нам навязано. Навязано средствами массовой информации, друзьями, коллегами, родителями, образованием там, и так далее, и так далее. И когда мы говорим о несвободе, то категорический императив или оковы, кайданы в тюрьме. Это все ерунда по сравнению с тем, насколько наше сознание запрограммировано всякой такой ерундой. Вот когда мы говорим про индивидуальность, то у индивидуальности как бы выделяем два аспекта. Это уникальность и идентичность. То есть мы как бы изначально не похожи друг на друга, и это дает нам основание думать, что мы неповторимы. Идентичность. То есть это то, что позволяет нам воспринимать себя самих сегодня, и вчера, и позавчера, и в детстве, потом в старости, как одно и то же, как я. Узнавать себя, грубо говоря, себя в зеркале, на фотографии, на видео и так далее. Я помню, когда вошли в моду диктофоны, точнее не диктофоны, а магнитофоны, где-то там 60-е годы, они начали распространяться массово, и некоторые люди впервые слышали себя в записи и не узнавали свои голоса. То есть они не удивлялись очень, слыша запись своего голоса с магнитофона. Сегодня уже никто этому не удивляется, и так или иначе все привыкли идентифицировать свой голос с самим собой. А вот когда это только входило, этому надо было научиться. И сохранение идентичности – это не такая простая вещь. Ну, предположим, мы все-таки имеем природную уникальность и достигнутую наученную идентичность. И вот мы получили индивидуальность. Что мы теперь с этой индивидуальностью будем делать? Насколько эта индивидуальность позволяет нам реализовывать, ну, скажем, чтобы не навязывать, очень сложно найти такие ценности, которые являются безусловными для людей. Вот сейчас в этой не очень внятной части выяснения про то, свободны ли вы, да, не то чтобы далеко продвинуться, но тем не менее то, что мы говорили, позволяет мне сказать, что далеко не все люди имеют ценность свободы. Свобода не так уж нужна людям. И они к ней не очень стремятся. Поэтому даже если свобода оказывается не так уж нужной, я не знаю такой ценности,
которая, безусловно, разделялась бы всем и каждым. Но, предположим, некий костяк ценностей, который вам, каждому дорог, который вы можете отрефлектировать и озвучить. Вот насколько мы можем использовать индивидуальность, собственную индивидуальность, для реализации этого набора ценностей. Мы можем принимать решения. Ну, то есть не обдумывать ситуацию конкретно и... Подождите. Вот исходя из того, что я уже начал проговаривать про свою позицию. Я не стану утверждать, что эта позиция там идеальна, да, и абсолютная, и хороша. Но тем не менее. Она состоит в том, что если я прав, люди не принимают самостоятельных решений. У них есть предзаданная сетка решений, в которых они действуют, и за которую не выходят. Эти решения предзаданы. Ну, или все-таки можно подушиться, так сказать, в мисленні, там, довідатися, що, наприклад, слово, яке я кажу, ну, ввогуле усвідомити, що ось певне слово, яке я вживаю, їх уже там продумали ще там у 17 столітті, пам'ятаю, Лоу, Кант, там, Гегель, що насамрэч мої концепти, гэта, ну, перш придумано ім. І калі я вже бачу, што ідэі мне належаць, што насамрэч іх слоў у мяне няма, то з гэтай пазіцыі, мне здаецца, я ўжо значна больш свабодны в своих решениях, в своих магчимостях. С какой стати? Вот вы поняли, что большая часть решений навязана вам образованием. И чем больше вы образуетесь, чем больше вы знаете, тем больше вы приходите к выводу, убеждению, что все, что вы придумали, уже придумано другими, уже сказано. Помните вы об этом, не помните, знаете вы, не знаете, да? Но вы делаете то, что в вас вложили, что вы запрограммировали. С какой стати вы просто тиражируете эту, не имеющую под собой никаких фактических оснований, да, идею, тезис, что вы самостоятельно принимаете решение? Мені здається, що в будь-якому випадку у мене є нейка воля, яка все ж таки може створити некие композиты, усведомляючи, що я погружений у некую структуру. Ну і врешті, для мене ж не стоїть сама мета і бути абсолютно свободним. Я не спробую рухатися до щастя, як я це там розумію, до реализации своего натхнения. Ну вот, как это Скорый написал, да, что там, рыбы знают миры свои, птицы знают гнезда свои. Да, и птицы, и рыбы, и все животные ищут, где глубже, где сытнее, где теплее и так далее. Чем это отличается от того, что вы сейчас говорили? Я не знаю научную проблему. То есть я ж не хочу я... стать... Хорошо. Кто-нибудь понимает, в чем проблема? Да. Помогите мне. Не настолько понимаю, чтобы помочь. Нет, я говорю простую вещь, что те ценности, которые мы разделяем, которые мы принимаем для себя. Вот скажем, не очень ценим свободу, скажем, ценим там счастье. Да, и стремимся к счастью, а не к свободе. Кто-то другой будет стремиться больше к свободе, а там счастье для него мало значит. Вот набор этих ценностей. Да? И когда мы туда стремимся? Стремимся ли мы, потому что сами решаем, что нам делать? Или все решения нам заранее заложены, предопределены той программой, которая у нас встроена.
Да как же вырваться? Я как бы спрашиваю. Сначала я предлагаю просто осознать эту проблему. А сами ценности не являются ли результатом программирования общественного? Тоже являются, конечно. Тогда Когда вам это самое, понимаете, в афоризмах, там, в школе, родители говорят там какую-нибудь дурость, ну, там, поэтически оформленную, скажем, там. Человек рожден для счастья, как птица для полета. Или там, счастье — это когда тебя понимают. Хорошие люди окружающие. Или еще что-нибудь такое. Вам навязали вот эту вот как бы ценность счастья. Не спрашивайте меня, что это такое. У меня даже есть какие-то представления на этот счет. Так иногда меня там спрашивают про любовь, что это такое. Я могу рассказывать там кучу всяких басен, схем и так далее, и так далее. Но сейчас не это важно. Любовь, счастье, свобода, богатство, здоровье. А у вас получается? А у вас получается двигаться самостоятельно? Полностью? А что вы будете делать с моим ответом? Вот если я скажу, что нет, что вы будете с этим делать? Или если я скажу, Ну, значит, что проблема, да. проблема довольно глубока, если вы скажете нет. Я и так говорю, что она довольно глубока. Да? Ну, в плане того, ну, раз вы не определились, то, значит, вообще нужно, ну, хорошо подумать над этим. А так можно было просто спросить. Ну да, хорошо подумать. Но, понимаете, как бы, если я скажу «да» в ответ на этот вопрос, вам это даст еще меньше. Ну как? Дальше Что, следующий как? вопрос. Нет, во-первых, смотрите, Как если я получается? отвечу «да», да, то вы, как честный человек, должны сказать, ну вот он соврал ведь. Не, я вам поверю. Я поверю и спрошу, как у вас получается. А если у меня получается, то это должно быть видно. Понимаете? Это тогда не надо спрашивать, да или нет. Вы тогда это видите. И тогда, когда вы это видите, вы не спрашиваете меня, чтобы я вам врал. Да, но Да? считаете ли Но вы- вопрос «как» уже тогда становится существенным. Действительно, а как? Но для этого вы должны найти того, где видно, очевидно, да, что это свободный человек. Например, что он действительно сам принимает решение. Ну, ось, мені здається, коли радикально ставиться питання про свободу, тоді вже треба зрозуміти, що ми не ведаємо, откуда ми вовле, ну, наприклад, особисто я не ведаю, откуда я в этом свете з'явився. Ну, то есть, откуда включився мой экран, там, моей притомности. Потому что у меня возникает подозрение, что, можливо, ну, есть некое место, откуда я тут з'являюся, а може його нема. А я в любой випадку, я просто не ведаю. А вы были на лекции последней из публичных лекций нашей, на лекции Щецовой про биоэтику и биотехнологии? Вот она там ставит очень интересный вопрос. Ну или очень интересные развороты там задает. Да? Говорит, ну вот представьте себе, что биотехнологии дошли до того, что мы научились клонировать человека, ну или осуществлять непорочное зачатие. Да? Пробирки зачинаем человека с заданными свойствами, то есть отбираем родителей, или там яйцеклетку и сперматозоид, да еще и с помощью генной инженерии вносим туда коррективы, чтобы там наследственных болезней не было и всякой такой штуки. Да? И вот рождается человек. Рождается человек, и что с ним потом происходит? Ему сообщают или не сообщают о том, что он родился из пробирки и является результатом искусственного соглашения каких-то людей, которые стали донорами генного материала для него, да? Каких-то технологий.
так далее. Что он знает? Он искусственно сделан. Он знает, откуда он взялся. Что с ним происходит? Абсолютно нормально, тому розвитку технологій, коли справді сеці клітки, сперматозоиды зроблены, это уже частичка двух людей. А як он сформувався докладно, это уже справа технологий. И, по-моему, тут на развитие особи ніяк не буде впливати. Коли буде виховання добре. Ну, ми, правда, не ведаємо, ми ще таких не бачили. Тому... Так а вы подумайте, не бачили. А вот спочатку треба бачити такого, потому что... Нет, вы сначала подумайте. Потому что надо решить будет, разрешать эти технологии, пускать их в производство или нет. Да заранее надо подумать, а не когда вы наплодите, поколение людей из пробирки. Треба Потом поздно будет. Ні, спочатку треба експериментально поглядеть, яким он будет, а не на массово спускать, коли это не проверено. Подождите, вы возьмете на себя смелость сделать разумное существо, да, экспериментально. И если не получится, на органы разобрать, да? Не обов'язково. Ну, А как? Так буде жити. Не, вибачаюся, на алкоголікам же дозволяється рожать, да, детей. Вот теперь представьте себе, да, что этот человек стал алкоголиком. Ну, такие миллионы, ну и что? Нет, не миллионы, таких нету пока. Но если этот человек стал алкоголиком, он страдает от алкоголизма, да? Ну это же не является причиной, то, что его зарубили от пробирки. Подождите, вы поставьте себя на его место. Поставил. И он знает, кто его сделал. Ну. Он знает, кто виноват в том, что он алкоголик. Нет, ну, а это уже, в принципе, не факт. Что не факт? Как? Вы что, родители в детстве не обвиняли за то, что вы такой плохой? Нет, ну это справа, я кажу, виховання. Коли буде нормальне виховання... Не, подождите, коли буде нормально, коли не буде нормально. Но, по-моему, это зараз міркування и не поле, да, поэтому... Нет, вот вы не хотите думать, у вас нет смелости додумывать до конца мысли. Не, ну вы уже в радикализм заходите и в негативное, а я думаю, это будет позитивно, например. Может... Ну, позитивно, негативно, какая мне разница, позитивно или не позитивно? Вот я, например, думаю позитивно, да, что если я вот сейчас отпущу пальцы, то может оказаться так, что этот фломастер будет витать в воздухе. Позитивно думаю. Не, ну мы верим, что он упадет, мы верим в законы физики. А там, напевно, прописаны свои законы. Где? Ну, коли люди берут на это отказываться, они повинны разбираться. Нет, так вы этот человек. Вы сейчас, как бы не задумываясь о последствиях, готовы допустить... Я этим не занимаюсь, я кто? не проверял, а кто этим занимается, и они повинны 20 раз подумать и 20 раз проверить. Они это кто? Специалисты, науковцы. Подождите, какие специалисты? Специалисты уже разработали все необходимые технологии. Ну. Это можно сделать уже сегодня. Уже сегодня в Англии принят закон. Да, почему не свиней, людей? Ну, на органы, да, я верю. Да нет, не на органы. Какие органы? Ну, органы створяют уже. Нет, это другой. Органы это органы. Органов нет. Ну, людей еще не створяли, и напевно, я верю. Ну, уже можно. Да, можно. Ну, поэтому я и говорю, вот пора подумать. Ну, можно технически, а можно ли это этически? Ну, уже это как-то меньшая справа. Нет, не иншая справа. Вы же сказали, эксперимент можно поставить. Я за эксперимент. Я дозволяю, например, с этического боку я могу дозволить один эксперимент на одном человеке, да, поспробовать. Потому что это может сделать, спочатку треба думать, навошта это, конечно. И кому это за это будет плюс. У нас, по-моему, зараз так перенаселение, это не является основной метой. Но справа створять органы, які будуть дозволяти людям жити нове життя. Вот это можно. А на кон створення нового чоловіка з нуля, тут ще треба подумати, і це зараз не стоїть метой номер один на нашей планете. Ну, теперь смотрите, вот в нашем коротеньком курсе стоит вопрос. Перейдя от мышления к индивидуальности, я вам рассказывал 2 лекции назад про то, как индивидуальность делается, как на индивидуальности собирается то, что происходит в мысли коммуникации, да, и то, что не помещается на доску, становится достоянием этой самой индивидуальности.
И вот сейчас я спрашиваю, вот мы получили индивидуальность. Получили. И как мы этим распоряжаемся? Зачем? И для чего? Нужна ли вам вообще индивидуальность для того, чтобы достигать того, чего вы хотите? Или вы можете отказываться от своей индивидуальности? Вот, скажем, на прошлой лекции уже я рассказывал про Ананьева и его четырехчленную структуру. Борис Герасимович Ананьев, который предложил вот этот вот квадратик, в котором есть индивид, субъект деятельности, личность и индивидуальность. И вот, например, для иллюстрации этих вещей он говорит, понимаете, какая штука? Вот сравним, говорит он, двух поэтов, известных там всем русским. И не только русским, соответственно, и советским. Блок и Александр Блок и Владимир Маяковский. Он говорит, понимаете, Блок – это больше индивидуальность. Вот он лирические какие-то вещи говорил, такие, которые как бы никто до него не говорил. И никто кроме него не скажет. А вот Маяковский – это рупор революции, бунтарь, главарь и так далее. Он больше личность, а не индивидуальность. Он говорит общезначимые вещи, которые как бы соответствуют позиции партии и так далее. Да? Лучше сосок не было и нет, готов сосать там, 1000 лет. Ну и так далее. Понятна разница, да? Вот есть люди, которые принимают на себя в большей степени ответственность за то, чтобы быть рупором, то есть озвучивать общепринятые банальные вещи, отказываясь от собственной индивидуальности. Одни поэты взращивают индивидуальность, другие ее подавляют. Знаете, что такое политкорректность? Политкорректность – такое явление, которое возникло после 1948 года, после Второй мировой войны, которое стало говорить, что например, назвать кого-то дураком равнозначно насилию. Поэтому мы не можем давать оценочное суждение другому человеку. Поэтому мы должны выкинуть из языка такие слова, как калека. Ну, для начала замените слово калека на инвалид. Ну, не такое обидное. Но только потому, что калека, слово есть в каждом естественном языке свое, а вот инвалид, оно французское, заимствованное, поэтому не кажется таким обидным. На самом деле инвалид не способный. Я говорю, ты инвалид. Ты инвалид. Если не калека, Теперь кажется заблуждение. о, потом скажи, все-таки уже вы привыкли, это тоже плохое слово. Нельзя его говорить. Будем говорить, люди с ограниченными возможностями. Я-то человек с ограниченными возможностями. Мне тоже начинает становиться обидно. Дальше поехало. Человек со специальными потребностями стали говорить. Поэтому негров стали называть афроамериканцами. Пидорасов стали называть лицами с нетрадиционной сексуальной ориентацией. Потом заменили. Нет, Как заменили? Ну, ГПТ-сообщество. Ну, в общем, и выговорить-то уже больше этого нельзя. Да? Вот для чего ведет политкорректность. Политкорректность обязывает нас называть вещи не своими именами, а теми, которые придумала партия и правительство. И те, кто готов пойти на это, что они делают? Они, по большому счету, отказываются от собственной индивидуальности. Язык, на котором говорит человек, есть средство не только сообщения, да, но и репрезентации того, что есть человек. Мы своим языком показываем, насколько мы готовы отказываться от своей индивидуальности и принимать общепринятые штампы. Принимая общепринятые штампы, мы начинаем их воспроизводить, и они становятся нашими, и не оставляют нам ничего уникального. И тогда в качестве идентичности мы начинаем
идентифицировать себя с неким классом, родом или видом существ, людей. Теряя индивидуальность и приобретая все более и более стандартизованный вид вот этого ансамбля общественных отношений. И тогда привыкаем про себя думать. Я кто? Я там, например, сантехник или инженер там, по вычислительным машинам. Или я там православный, или наоборот, я там буддист, там, или еще что-нибудь, да, я кришнаит, и тому прочее. И вот эти вот штампы, которые мы на себя навешиваем, одежки, маски, становятся уже не масками съемными, а прирастают к нам, и за ними ничего не остается. Представляете себе так, человека, на котором надета куча масок ролевых, вы хотите добраться до него самого. Снимаете одну маску, под ней другая, снимаете другую маску, под ней третья, снимаете третью маску и так далее, и так далее. Да, в какой-то момент вы начинаете понимать, а там кроме масок ничего и нету. Поэтому существует такая иллюзия, что если мы телесно, как индивиды, не похожи ни на кого другого, если мы можем опознавать себя крашеным блондином или там с проткнутым пупком, с пирсингом, да, с нанесенной татуировкой по всему лицу и так далее, мы видим, что мы все равно остаемся сами собой, то на этом основании мы считаем себя индивидуальностью. Можно вопрос? Да. А вот, допустим, вот проблема, которая возникает, если человек становится индивидуальностью, я понимаю свою индивидуальность и понимаю, собственно, какую-то историю создания этой индивидуальности. И, соответственно, я могу понимать индивидуальность другого человека. При этом он нетрадиционной ориентации, допустим, там, да, и тогда, я же могу сказать про него гей, да, то есть обидеть его или там каким-то другим способом, там, педераст, там, или как-нибудь в этом роде, что-то в этом роде. Но, понимая его индивидуальность, я все равно накладываю на себя ограничения таким образом, чтобы как-то этого человека не обидеть. И вот как раз я вот про такого рода ограничения говорю, что когда встречается какое-то количество индивидуальностей, и тем не менее им нужно как-то друг с другом... У вас друзья есть? Да. Слышно? Чтобы это не значило... скажем, знаете, можно это посмотреть там в кино или еще где-то, да? Когда между друзьями снимаются вот эти барьеры политкорректности. Да? Вы в кино видели, как один черножопый другого называет: «Эй, ты черножопый». А? И ничего. Это если белый скажет на него негр, да, это смертельная обида. Или черномазый там друг другу, ты черномазый там. Между друзьями это можно. Да? Эй, ты старый там пердун, То, что могут сказать друзья при хороших, теплых отношениях, где они раскрыты друг другу как индивидуальность, там отсутствуют очень многие формы, навязываемые нам этикетом, политкорректностью или еще какой-то фигней. А вот когда этих отношений индивидуальных нет, а есть ролевые отношения, вот там и срабатывают все этикетные штуки. А если ты нормальной ориентации, традиционной, простите, политкорректно, традиционной, а твой друг, ты относишься к нему как к другу, нетрадиционной ориентации. Ну и что? И что, ты должен ему говорить, ты это самое гей? Ну зачем мне ему говорить, если я традиционный, он не традиционный, мы друг друга не интересуем. Почему не интересуем? Очень просто. Если он знает, что я традиционный, а он имеет ко мне какие-то эти самые вещи, я ему говорю: слушай, пидор, отстань, не до тебя сейчас. И все. Не знаю. Вот не знакомы, У меня были друзья геи.
Нормально я с ними общалась. Нет, ну, ты ж их не интересовала, Я их простите, не как бы. интересовала, Отлично. нет. Ты ж мне Да. предлагаешь. Мы о чем говорим? Итак, мы как бы двигались к индивидуальности, к тому, откуда она берется. Мы, предположим, получили эти самые индивидуальности. Как бы, да? Эти индивидуальности вступают в очень индивидуальные отношения. И чем ближе отношения, тем проще проявление индивидуальности. Да? На людях, чужих людях, мы не позволяем себе многих вещей, которые позволяем в узком, близком, интимном кругу. Там это принимается. Да? Соответственно, чем более зарегламентирован этикетом или еще чем-то, да, окружающий наш мир, тем меньше возможностей для проявления индивидуальности. Это понятно. Мы платим отказом от индивидуальности за, ну, скажем, комфортное существование вот в этом мире, состоящем из ролей и заштампованных позиций людей. Хуже того, как только мы начинаем жить в этом мире, мы не очень способны распознать индивидуальность в другом. Мы других тоже воспринимаем заштампованными. Да? Ну, вот в том же интернете, например, я даже несколько раз это описывал. Понимаете, вот для меня интернет есть материал для тоже философских как бы размышлений. Да? Ну, например, я там что-то высказываю, какую-то мысль. Какой-то даме, которая прочитала эту мысль, она не понравилась. Она сначала реагирует, а потом выясняет, а кто же это сказал, кто я такой. И видит у меня в этом самом, как она называется, в профиле, да, аккаунт, профиль, что я окончил психологический факультет. Она говорит, о, психолог. Психологу это точно не позволено, то, что он сказал. Я говорю, дама, послушайте, а я ведь не психолог. А кто? Я говорю, да, блин, какая разница? Не имеет никакого значения к теме, содержанию разговора. Но ей очень важно знать, кто. И как только она поймет, кто, да, то сразу как бы все станет на свои места. А вот иметь дело со мной, как со мной, это почти невозможно. Ну, это потому, что я реализую эти вещи. Да, вот, да, в ответ на ваш вопрос. И чем больше в нас индивидуальности, и чем меньше мы ее скрываем, тем труднее мы вписываемся в ансамбль общественных отношений, уже не собранный на нас, а построенный в социуме. И тогда, значит, вот мы начали с чего? Что средневековому человеку было плохо. Он родился крестьянином, да, и нужно было вообще предпринимать дикие усилия, чтобы вырваться из этого крепостного состояния. Но у него был известный путь, как он мог это сделать. Да, рискованный, да, непростой, но он мог это сделать. И знал как. Современный человек, опутанный сетью крепостных отношений, завязок, ролевых, позиционных и так далее, да, вроде бы существует иллюзия, что путей огромное количество, а выбрать из них невозможно. Простроить траекторию невозможно. Вот этот парадокс понятен? Если не привязываться строго к индивидуальности, да, ну, скажем, к возможности обретения свободы, потому что свобода является она ценностью для кого-то или не является, неважно. Она является одной из составных частей проявления уникальности, потому что уподобление есть не свобода, сохранение уникальности – это свобода, да, быть самим собой, грубо говоря. Ну и идентичности тоже, да? Не отрекаться от себя. Знаете, как дети, да? Кто съел этот там торт, пирожное? Это не я, говорят дети. Дети очень часто отрекаются от того, что они сами сделали. Или разбил чашку, сломал машинку.
Это не я, это оно само. Да? Вот одна из составных частей идентичности состоит в том, что мы не отрекаемся от себя, как от причины тех или иных событий, явлений и так далее. Принимаем на себя ответственность за это. И вот, когда мы всего этого достигли, теперь мы вступаем в некие общественные отношения, становимся участниками социальных процессов. Раньше, скажем, в тоталитарном обществе, во втором мире существовал Советский Союз. Тоталитарная машина подавления всякой индивидуальности. Всякой. Ну, скажем, все должны были вступать в комсомол. Веришь ты в коммунистическую идею или не веришь, там, как бы, да? Никто не должен был ходить в церковь. Нужно было усилия делать. Да? Кто-то прячась ходил в церковь, кто-то там еще, да, но большинство не ходили, раз нельзя. Там, ну еще много чего, да, человеку навязывалось. Навязывалось. Более того, даже не требовалось, чтобы ты так думал. Важно было, чтобы ты говорил так, повторял фразы, лозунги там, и так далее, особенно в ритуальных каких-то ситуациях, на собраниях, на демонстрациях там, и прочее, прочее. Поэтому, если сегодня вы видите человека, который вышел там, с транспарантом «долой там чего-нибудь», да, то вы понимаете, что, скорее всего, он так и думает. Да? Если человек на советскую демонстрацию вышел с лозунгом «Да здравствует мир во всем мире», никто не предполагал даже, что он именно так думает, что это его мысли, там, и он это демонстрирует. Это было совершенно не обязательно. И вот когда существовал этот такой порядок, да, было предположение, что эти люди просто не знают другого. А вот если бы они знали другого, да, если бы они были информированы, то тогда они не смирились бы с этим тоталитарным порядком. Поэтому радио «Свободная Европа», радио «Свобода», «Голос Америки», BBC вещали на бедных советских людей, да, альтернативную информацию. Советские власти, соответственно, глушили, чтобы это не подорвало основы. Да? И все вот так вот как бы развивалось. Одни давили информацией, другие душили информацию, да, и Советский Союз существовал. Потом Советский Союз развалился. И на осколках Советского Союза возникли новые диктатуры. Новые диктатуры не глушат больше никакие станции. Более того, альтернативную информацию продуцируют в самой стране. Существует оппозиция там, и так далее. Да? А диктатурам это никак не мешает. С какой стати? Почему? Почему сломался вот этот простейший механизм? Да? Информирование, альтернативная информация подрывает основы тоталитаризма. Сегодняшние почти тоталитарные системы не боятся альтернативной информации. На этот счет был же среди интеллектуалов российских простите, срач, и вроде как пришли к мнению, что гибридный строй Шульман говорил о том, что это гибридное какое-то образование, другие говорили какое-то еще образование. Ну, то есть объясняется, что тоталитарный режим трансформировался в какое-то другое явление. Другое явление, конечно, трансформировался. Вот я и спрашиваю, что это за другое явление и почему так происходит. Понимаете, вот раньше, например, Советский Союз, советская пропаганда утверждала истину и требовала отношения к тому, что оно утверждает, как к истине. Поэтому альтернатива или альтернативное утверждение как бы делали сомнительно эту истину. А сегодня? Сегодня никто не относится ни к каким утверждениям, как к истине. Телепередачи полны рассказами про то, как инопланетяне прилетали на нашу Землю, дружили с динозавриками там, и так далее, и вывели в пробирках человеческую расу, поставив эксперимент.
Ну и всякую такую дрянь. Кто в это верит? Никто. Как Ну, же артефакты, которые А? там, как же артефакты, которые показываются, и на всем этом закручена вся эта передача. Во время культурной революции в Китае, помните, был такой эпизод в истории Китая, и тогда Китай был врагом Советского Союза. Дружили, а потом стали врагами. Ну и китайцам, которые вот еще недавно считали Советский Союз старшим братом и очень любили, дружили и так далее, да, вдруг становятся врагами, им надо объяснить, почему Советский Союз враг. На огромной площади в Пекине собирается там 500 000 китайцев, толпа. Говорит, сейчас мы вам покажем доказательства агрессивности, злонамеренности Советского Союза. Вот. И стоит искореженный корпус самолета после пожара. Говорит, вот этот советский истребитель прорывался на нашу территорию, чтобы уничтожить там китайские там объекты и так далее, и так далее. Весь китайский народ, 500 000 там, которые собрались на этой площади, говорят, давай Советский Союз, там, и так далее, и так далее. Да? Вот был такой эпизод во время культурной революции. И китайцы накачивались ненавистью к тем агрессорам, которые вот, как бы послали этот гадский самолет вражеский, да, которые сбили доблестные китайские зенитчики. При этом ни один из 500 000 не задался вопросом. То есть все видели своими глазами. Я своими глазами видел доказательства агрессивности Советского Союза. Собственно, а где вы видели, что этот сгоревший самолет советский? А где вы видели, что он вообще сбит? А где вы видели, что он вообще там летал со злонамеренными целями, а не с мирными? Ничего этого близко не было. Но они видели собственными глазами. Как же можно не верить собственным глазам? Артефакты. Показывают артефакты, какие-то по телеку. А вы хоть раз видели их вживую? В музеях, еще где-нибудь. Муляжи, макеты, что? Компьютерная графика, еще что-нибудь такое. Дальше. Значит, совершенно замечательная ситуация с захватом Крыма. Да? Зеленые человечки, без опознавательных знаков. Откуда ни возьмись. Вдруг появились в Крыму, ну и, соответственно, Россия не могла не вмешаться. Да? Помочь братской Украине, оттяпать ее же Крым, потому что там начались всякого рода процессы. Подождите, ребята, но эти зеленые человечки — это советские, российские солдаты. Не-не-не, ни в коем случае. Все воруют, блин, как только ты скажешь про это, да, ты сразу гад, русофоб там и прочее, прочее, прочее. Проходит 3 месяца, Путин признается. Да, это были наши люди, естественно. Посылаешь эту информацию, признание Путина тем людям, которые, да, тебе орали 3 месяца назад, что этого не может быть никогда, не может быть никогда. Вот Путин подтвердил. Но мы и так знали. Что ты думаешь, не знаем? Они 3 месяца назад знали. Но они настолько не свободны, что в тот момент надо было говорить вот это. У них тени сомнений нет, что это их собственное мнение. Сейчас другое мнение. И они даже могут вспомнить, что они тогда это знали. И происходит вот это вот расщепление индивидуальности, да, или разрыв идентичности самим собой. И сегодня по призыву партии и правительства я могу говорить одно, завтра я говорю другое, потому что я заложник тех мета-индивидуальных систем, которые используют меня фактически как рупор, как громкоговоритель. Я озвучиваю не то, что я придумал, да, а то, что через меня пропускается. Но я не могу признать, что я всего лишь рупор. Я же помню, что мне снятся сны, что я чего-то там соображаю, что я там как бы думаю. У меня есть это в опыте.
Это в опыте есть. Но после того, как я произнес какие-то слова, которые через меня пропустили, как через громкоговоритель, потому что я их произнес, я начинаю в них сам верить. Ладно, пора закончить. Это к тому, что сегодняшние гуманитарные технологии или социальные системы стали настолько мощными по отношению к индивидуальному человеку, что в общем-то в манипулировании и управлении человеком не представляет собой никаких сложностей, никаких трудностей. И сохранение свободы, сохранение индивидуальности становится одной из важнейших задач. Вот я не знаю, как сказать, кого. Кому это надо? Большинству людей это не надо. Вообще об этом не задумываются. Кому это надо? И сейчас тогда возвращаясь к первому вопросу, который я сегодня оставил. Да? Какое отношение ко всему к этому имеет философия? Так вот, навык или наличие в собственном опыте хотя бы минимального философского отношения, философского рассуждения способно создавать потребность у человека, для начала потребность, в том, чтобы обнаружить, найти в себе индивидуальность, а не заштампованность. Ну а затем, в отличие от штампов, что и в тюрьме можно быть свободным, уже философия становится инструментом обретения этой самой свободы, независимо от, грубо говоря, условий содержания. Современный мир, ну или скажем так, наша эра, да, вот говорят, новое время после античности. Античность — это древность, потом началось какое-то другое время, сначала там темные века, средние века, Ренессанс, Просвещение и так далее. Так вот, на переходе от античности к этому новому времени жил такой философ Северин Боэций, которого иногда называют последним римлянином и первым человеком Средневековья. К этому времени Римская империя уже была разграблена варварами, и на территории Римской империи образовалась куча варварских королевств. Одно из таких королевств, которое, собственно, контролировало Рим и почти унаследовало вот то, что осталось от культуры Рима в Италии. Это было Вестготское королевство с центром в Равенне, маленький городок в Италии. В Равенне тогда правил готский король Теодорих. А Северин Боэций был сделан советником Теодориха. И ну, как-то там на него возник поклеп. Ну и Северина Боэция заперли в тюрьму. И, в общем, было принято решение о смертной казни. И вот в ожидании смертной казни в этой тюрьме Северин Боэций пишет несколько философских работ. В одной из работ он, собственно, обосновал 7 свободных искусств, которые стали содержанием затем всего средневекового образования университетского. Но главное его произведение, написанное в тюрьме, оно называлось «Утешение философии». В этом произведении «Утешение философии» очень простой сюжет. Пока Северин Боэций сидит в тюрьме, в одиночной камере, его посещает прекрасная дева. Дева философия, которая приходит к нему и ведет с ним разговоры. Разговоры, которые, собственно, и составляют суть, существо философии.
уже не девы, а как человеческой деятельности или квинтэссенции человеческого мышления. И эти утешения философии, эти разговоры с девой философии касаются всего того, что в общем одинаково, с одинаковой различимостью можно видеть из зарешоченной тюремной камеры и при свете, дневном свете на самой высокой горе или на самом светлом побережье Средиземного моря. То есть вот эта вот разница в том, как видеть мир умозрительно, почти неразличима. Откуда вы на него смотрите, и вообще насколько хорош ваш физический взор, физическое зрение. Поэтому, если мы понимаем, что современное общественное устройство, в принципе, дает возможности для формирования индивидуальности по той схеме, которую я говорил там несколько лекций назад, но при этом употребление индивидуальности сегодня крайне ограничено. И эта самая индивидуальность не нужна социальным институтам, государству, каким-то социальным механизмам и так далее. Она нужна только самим носителям этой индивидуальности для достижения тех ценностей, реализации тех ценностей, которые они себе наметили. Если вы путаетесь в этих ценностях, если вы, ну скажем так, не определились с содержанием, существом этих ценностей, то в общем эта индивидуальность вам и не нужна. Я вот часто думаю про ту нашу попытку создания методологического семинара, создания летучего университета и так далее. Да? Кому это может быть нужно, кроме нас самих, кто это все создал? Я не нахожу себе на этот счет ответа. Потому что большая часть людей, которые по касательной проходят через эти структуры, нами созданные как условия формирования индивидуальности, оказываясь в мире социальных отношений, где индивидуальность не нужна, ну, получают от этого не то, что мы планировали, ну, а скажем так, какие-то побрякушки, бантики, финтифлюшки, не имеющие отношения к сути дела. На этой грустной ноте я не закончу. Вопросы, реплики, возражения, замечания? Владимир Владимирович, взять? Умеете, говорю, Владимир Владимирович, так подытожить? А как узнать, что то, что вот вы сказали, это тоже не навязано чем-то из интернета нам сейчас, а что это что-то ближе к истине? То, о чем мы верим. Я не знаю, как вам это узнать. Понимаете, с моей точки зрения, это где-то на уровне очевидности находится. Вот знаете, я несколько раз об этом писал. Сейчас я больше действительно там всяких соображений вбрасываю в сети, поэтому это никто прочесть не может, потому что ковыряться в там, длинных цепях Фейсбука или даже там, как раньше у меня было в ЖЖ, это очень сложно. Да?
А книжки, ну, книжки кто сейчас читает? Это ж не Твиттер, как бы, да? Вот, поэтому сложно на это ссылаться. Но я об этом рассказывал. Вот, например, как я там, в молодости искал учителей. Вы думаете, у меня были критерии, там, шаблоны, по которым я их искал? Не было, конечно. Не было. Я примерно как тигра, который попал в лес Винни-Пуха, где жили все, да? Свалился откуда-то там неизвестно тигра и проголодался. Что ты ешь? Я ем все. Да? Ну, давай вот желуди у поросенка. Пробовал? Нет. Я все ем, кроме вот этого. Сначала мед ему предложил Винни-Пух, да? Я ел все, вот это нет. Потом выяснилось все, кроме меда. А потом выяснилось все, кроме меда и желудей, потом все, кроме меда и чертополоха и так далее, да, методом перебора. Вот когда я искал себе учителей, если бы меня спросили, а что ты ищешь, собственно, что ты хочешь от этих людей, кого ты ищешь, я бы ничего вам путного сказать не смог. Я мог бы сказать только так. Вот когда я увижу, ну точно тогда скажу, вот оно. И в этом смысле, вот почему я не мог ответить сразу на вопрос, а я-то сам как? С индивидуальностью, там, с мышлением и так далее. Понимаете, вот на этот вопрос достаточно глупо отвечать самому. Да, я крутой, да, я там вот мыслю, да, я там индивидуальность, да, я вообще не подчиняюсь, не транслирую какие-то там эти штуки. При всем при том и не нарушаю особо, да. Ну, просто особой необходимости нет, хотя, в общем, не боюсь. И в тюрьму попасть, там, и еще что-нибудь делать и так далее. И в моей биографии можно найти кучу всяких там прецедентов для этого. Но, понимаете, отвечать на это очень глупо самому. Если это не видно, то мой ответ ничего не даст. А что вам делать, если не видно? Вот вы же спрашиваете, наверное, именно потому, что не видно, да? Почему? То, что я говорю, это не очередная зомбирующая хрень, исходящая там от социума на вас. Да? А представьте на минутку, что это так, что это не такая хрень. На минутку хотя бы, да? И вот как только вы представили, что может быть, есть такая гипотеза, что вот это не такое. Давайте проверять. Давайте проверять. И ведь самое сложное для общественных проблем и отношений – это понять то, что во всякой острой ситуации, как правило, все неправы, а один может оказаться правым. Но когда все говорят, хрен знает что, каждый свое, как выяснить, кто тот один, который прав. Может быть, это не факт. Может оказаться, что все неправы точно, и нет ни одного, кто прав. Но если кто-то прав, то, как правило, это, или всегда, это сначала один. Сначала один. И вот, скажем, мы сталкиваемся с какой-нибудь ситуацией там в Беларуси. 10 миллионов людей, и все неправы. Но в каждой конкретной ситуации может быть из 10 миллионов кто-нибудь один прав. Но для того, чтобы выяснить, проверить, да, то сначала надо сформулировать гипотезу, что может быть такое. А во-вторых, нужно понять, что как только раздаются голоса там, массовые в 1000 голосов, хор поет там какую-то штуку, или там даже в 100 там, и так далее, они не могут быть правы. Прав кто-то, кто, в общем, имеет тихий очень голос. Поэтому надо для дальнейшей проверки отбирать меньшинство, абсолютное меньшинство. 10 человек максимум, да?
Ну или хотя бы там 5, 1. И вот отбирая вот эти вот позиции, мнения, точки зрения, минимализированные, вот их уже дальше можно проверять. Но для проверки, и вот тут я и говорю, а как вы без философии и методологии проверите? Ведь для чего нужна философия? Для того, чтобы еще до того, как вы примете решение проэкспериментировать над живым человеком с бессмертной душой в пробирке, вы уже все просчитали. Нельзя так с человеком. И вот прослушайте, в интернете есть лекции Щецовой, прослушайте. Вообще человек может стать человеком только тогда, когда его человеческое происхождение представляется для него загадкой и чудом. Если мы все знаем про свое происхождение, про то, откуда мы взялись, зачем и почему, мы знаем, кто виноват во всех наших бедах. Во всех несчастьях, естественно, мы сами виноваты. Ну, то есть мы сами хорошие, отличные, достойные счастья, успехов, благости разные и так далее. А вот в несчастьях нам всегда нужен виноват. Если вы все знаете про свое происхождение, то вы знаете, кто виноват. А что делать с тем, кто виноват? Понимаете, когда алкоголик понимает, что он алкоголик, да, и не отказывается нести ответственность сам за то, что он алкоголик, он вымещает эту свою неспособность нести ответственность на близких, которые виноваты в том, что он пьет. На жене, на матери, еще на чем-нибудь. Ну и, как описывает Берн в игре «Алкоголик», да, всякий раз добрые люди, мама, жена, дети и так далее, готовы подыгрывать алкоголику в этом и нести свою долю ответственности за то, что он пьет. Но он перекладывает эту ответственность. Ну а в крайних случаях перекладывание этой ответственности требует наказания. И тогда вот все, кто убивают родителей, там еще кого-нибудь, да, придумывают всякого рода такие вещи, это маньяки, может быть, это люди с искривленным сознанием, там еще что-нибудь с помутнением рассудка. Но это люди, которые точно знают в своем сознании, кто виноват в их несчастье. Они становятся преступниками. И если вы вырастите человека в пробирке и знаете заранее, а вы это можете знать со 100% вероятностью заранее, что вы не можете сделать ни одного человека счастливым, ни рожденным случайно жертвой аборта, ни специального выращенного в пробирке, никого, никаким воспитанием гарантированно счастливым сделать нельзя. Значит, как только он столкнется с первым же в жизни несчастьем и будет знать, кто, чьими руками и чьим решением он сделан, он становится преступником моментально. То есть вы выращиваете в пробирках обязательно, со 100% вероятностью, людей, которые будут мочить других людей. Попробуйте опровергнуть это. Некоторые преступники, выходя из тюрьмы, охотятся на следователя, который их посадил, или на судью, который вынес приговор и так далее. Да? То есть они не себя винят в том, что они совершили, а кто-то, кто их посадил, они знают в лицо этих людей. Индивидуальность, вооруженная философией, принимает на себя ответственность за то, что с ней происходит, за все, что с ней происходит. Единственное, на кого можно возлагать ответственность, кроме самого себя, на него. Он-то точно нас создал. Да? На него можно. И он вынесет. Главное, он вынесет эту ответственность и спрос. Вы нет. Никто другой не вынесет этой ответственности. Ну і коли б я не снував, коли б я ще не снував, коли б ми це ядерно не кладемо. Тому все мои агностики по факту, а все остальное придумано в своей голове. Шукаем сподівання і ніякої віри.
Вот понимаете, некоторые думают, что люди верующие – это слабые люди. Нет, да. Люди верующие, наоборот, это сильные люди. Им не важно. Разные веры бывают. Правда? Да. Ладно. Еще вопросы? Реплики, замечания? Нету? Ну тогда спасибо за внимание. Спасибо. У вас